Всем привет, дорогие друзья! Сегодня мне выпала такая возможность, предоставилась побывать на дне открытых дверей в одном из польских высших учебных заведений. Сейчас это университет, но основывалось оно как пединститут еще в далекие социалистические времена. Это был довольно крупный пединститут. Потом со временем его переименовали в академию, и сейчас это уже все переросло в университет. Конечно же, это учебное заведение, как сказать, достраивали. Мы сейчас находимся в старом корпусе, а это уже новый корпус. И вы можете заметить, какая разница между старым и новым. Очень хорошие вот такие места для студентов, где можно между лекциями посидеть, даже что-то покушать, что-то написать, поразговаривать. Вот. И провести время между парами, если есть перерыв. Также еще зайду в старую часть этого учебного заведения. И вы можете себе, как сказать, посмотреть, как и что. Вот это старая часть, и я уже, честно говоря, давно такого не видела. Это как бы экскурс в прошлое, ничего не изменилось. Ну как ничего, раньше не было вот такого мыла жидкого в те времена, и только, наверное, это единственная вещь, которая здесь новая, а в основном вот такого я уже давненько не видала. Маленькие узенькие кабиночки, вот. в- А здесь мы уже в новом корпусе. Посмотрите, какая разящая разница. Здесь уже по-современному. Много аудиторий, современный коридор. Все как должно быть. Даже видите, на стенах какие-то шкафчики. Не знаю, для чего они предназначены. Может, здесь какая-то литература для студентов. Не знаю, но вот такие шкафчики в коридорах присутствуют. Я надеюсь, что ту старую часть вуза они как-то тоже реанимируют, потому что, знаете, вот такая разница: из одного коридора переходишь в другой, и вот так как будто бы щелчок, и переключается реальность. И можно, если захочешь, попасть в года вот еще того социалистического прошлого. Но, конечно же, оно, может, тогда и выглядело лучше. А сейчас захожу, вот видите, в современный корпус, туалет в современном корпусе. Разница, конечно же, большая, хотя здесь большого шика тоже нету, но уже современный кафель, уже это все как-то по-другому выглядит, более эстетично, вот, и более так комфортно, я бы сказала, даже визуально. Это все, ну, конечно же, это труба, это, ну, кто там смотрит вверх, вот. Здесь такой коридор, здесь увидите, тоже есть стол, есть место посидеть, это очень важно. Вот современный лифт, наверное, для студентов с ограниченными возможностями, потому что он довольно-таки широкий и большой, вот поручни. Посмотрите, вот здесь я заметила такой, в этом учебном заведении есть кафедра медицинская и для медсестер. И я так понимаю, что это аудитория, где занимаются медсестры. Посмотрите, как оно все максимально приближено к действительности больничной. Койки, смотрите, и даже на этих койках лежат больные, манекены, конечно же, но такую аудиторию я вижу впервые. Вообще я не бывала раньше на медицинских факультетах, поэтому посмотрите все, как реально выглядит. Можно учиться, тренироваться. Все как в больнице. Так, раз из коридора, и ты уже в больнице. Сейчас я слышу, там проходят занятия со студентами. Вот, им там что-то объясняют. Я так сбоку, чтобы что-то вам заснять. Вот Вот тут даже, видите, для медсестер место с умывальничками, шкафчиками. Видно, они здесь все проходят, занимаются. Интересно очень и очень современно.
А здесь у студентов кафе можно прийти, покушать, выпить чай, кофе, пообщаться. Небольшое, но довольно симпатичное место. И дальше коридоры с аудиториями. Здесь, я так понимаю, тоже еще старый корпус. Но чисто. Чисто, опрятно. Здесь у них такой дворик с фонтаном. Там тоже есть лавочки, можно выйти, посидеть, подышать воздухом между парами. Тоже очень приятное такое местечко. Конечно же, если не светит солнце. Но я думаю, тут между домами такого опасения не будет. Очень устала, была на нескольких презентациях. Вот, походила по целому зданию. Ну, есть теперь возможность немножко передохнуть. И я пользуюсь этим временем. Сейчас в Бедронке очередная такая громкая акция проходит, ну как сказать, акция вот такие дают за покупки, дают вот такие карточки, на которых можно вот здесь, в этом месте, они называются по-польски здрапки, от слова здрапать, то есть так соскольбить или как это сошкрябать, не знаю. Напишите в комментариях, не хочу говорить с ошибками. Вот, и там написано, что ты выиграл. Ну, я не слишком не заморачивалась в условия этой акции, потому что там нужно, например, из определенной серии продуктов купить или группы продуктов купить на определенную сумму, например, ну, допустим, я не знаю точной квоты, например, на 30 злотых накупить сладких напитков, да, вот типа такое, или на сладость, или на косметику, или вот что-то такое, на определенную сумму, и тогда у вас получится, да, вам дадут вот такую одну карточку. Вот. И я в это не углублялась, потому что я под эту акцию специально покупки делать не собиралась. Я покупаю то, что мне нужно. И если я обращаю внимание на акцию, то я беру по акции те продукты, которые я действительно буду использовать и которые мне нужны, и которые я всегда покупаю. Тогда я, конечно, вижу акции, я беру продукты, которые мне нужны на акции, и тогда в немножко большем количестве. Вот это да. Ну и я совершенно не заморачивалась, вот покупала то, что мне надо, и оказывается там еще от суммы, на которую ты делаешь. Если делаешь на 100 злотых, кажется, то там, или на 150 злотых, то тебе дают 2. Ну, я сделала более 200 злотых покупки, и мне дали 3 вот такие карточки. Я их сразу же в магазине оприходовала, и на 2 из них было ничего не было. Вот видите, написано «Спробуй поновне», то есть «Пробуй еще раз». И здесь тоже «Спробуй поновне», а одну карточку я сдрапала, и там было написано, что я выиграла. Ну что же я, друзья мои, выиграла? Там было написано, что я выиграла соус. Я спрашиваю на кассе соус, где они такие стоят, потому что я обычно готовых соусов никогда не покупаю. Вот, я их делаю сама, поэтому я даже не знаю, где они стоят. Ну, женщина на кассе сказала, идите вот там и там, банки стоят и так далее. Из такой фирмы. Я пошла, посмотрела, банки действительно есть. Но то, что у меня там написано, нету. Я опять вернулась на кассу, а мне сказали, у вас не в банках соус, у вас соус в пакетике. Привели меня и показали. Вот. Представляете, я сделала покупки на более чем 200 злотых и выиграла вот такое. Вот такой пакетик с соусом я выиграла для мяса. Вот видите, а будет кто-то делать специально покупки под эту акцию. Возможно, там есть еще и какие-то другие подарки, но около меня стояла женщина, она тоже выиграла соус, но фирмы Кнор, например. Вот, так что я посмотрела тоже соус. Не знаю там какие другие еще подарки, но вот показываю вам, какой большой подарок я получила. Еще сегодня я была в супермаркете Kaufland, и те, кто проживает в Польше и пользуется их картами кауфландовскими, сейчас я покажу, какая у меня. Вот такая карта на пункты,
И с этой карточки можно было этими пунктами платить за покупки. Там был пересчет, и можно было часть, или смотря сколько у вас пунктов, часть заплатить, или все покупки заплатить этими пунктами. То, внимание, эта карта действительно в Кауфланде только до конца апреля. Поэтому, если у вас там есть пункты, и вы хотите их использовать, обязательно помните, что до конца апреля вам нужно снять эти деньги, ну, то есть сделать покупки на эти пункты, чтобы у вас ничего не осталось. И сегодня мне дали новую карту, так что позаботьтесь, чтобы у вас была новая карта. Вот так она выглядит. И там тоже будет приложение. Не все акции будут идти на эту карточку. Будут такие акции, которые будут идти только через приложение. Я еще с этим не разобралась, буду читать, буду регистрировать карточку, но если вас это интересует, бегите в Kaufland, берите новую карту и также не забудьте, чтобы у вас не пропали ваши пункты на старой карте до конца апреля.